Владимир Маяковский. Баллада о Юрии Красове, актере и человеке. Коль в зале вдруг тишина или скука, то с нею мы покончим разом. Когда на сцену выйдет боец со скукой, актер известный Юрий Красов, он рукавицей ежовой сожмет и ликвидирует скуку эту, и так опять на сцене блеснет, что слов не хватит описать поэту. И зрительский люд радостным гулом встретит эту пролетарскую акцию. А Юра талантом своим, как всегда, аплодисменты сорвет и овацию.